как бы могут люди начать бояться, наверное. Ну, бывают такие как бы случаи. Пан Ивица, вы довольны тем составом команды, который сейчас в Черкасских Я составом доволен и тем, сколько игр мы выиграли, том, что получилось то, что в этом году у нас было очень много травм. Каждая травма привлекает то, что должен поменять стиль игры. На какой-то момент што би поменјал начин и стил игра е нужно време, у нас получаваја се што на 3-4 недели, кога тоа бивајат из команда, и, му и до основные, вот? да играат по-другому и поэтому тоа било проблема со резултатот му до А момент. Какви основни задања ставите перед ребјатата? Какви основни? Да, основни задања пред пред игра е тоа што, што би старали се што би одали 100% од себе. специфичное задание есть, когда играешь с оппонентом, ты должен разознать, что им удобно и как удобно играть. И играть по-другому, чтобы каждая игра для, для оппонента была тяжела. Некогда получается, некогда просто не успеваем, но, но, стараемся. А до конца третьего круга команде осталось отыграть пять игр, так? И как считаете, удастся ли удержаться в зоне плей-офф? Да, сто процентов. У нас четири од пет игри дома и ја што нам фани фан, фан спомогу, што ви показали хорошо игро и што би ви играли. И надеју се што и до следуши игри, у нас следуши 4 игри будат тут, че казах. Надеју се што и команда буде комплетно должни и Чарлз Томас и Марко Лјубичич, кои не брали учество в последних игра они должно бити готови на следуши А ваше прогноза, Андрија? Абсолютно такие же. Думаю, што, думав, што... Нам вполне по силам выиграть, наверное, из этих оставшихся пяти игр. Как минимум, наверное, четыре игры. Но, возможно, нам для попадания в плей-офф даже можно выиграть и меньше. Как бы, но мы, естественно, будем стараться выиграть все, по крайней мере, на домашней площадке. Мы играем неплохо. Лучше играем дома, скажем так, чем на выезде. Домастина помогает. Ну да, как бы магия. А ну, соперник очень сложный, так? ну, тот, который остался, вот эти игры, соперники сложные. Как вы будете строить игру? Ну, и сейчас у нас каждая игра сложная, просто мы в этом сезоне показали, что лучше игра отдаем, когда играем со сильными командами, но, но, но наоборот, мы проиграли всем командам, которые занимают последние 3-4 места на, на ту, турнирной таблице. Там. Я просто думаю только о том, чтобы игра, команда была комплектна, когда у нас все строю и все готовы к игре. Я думаю, что каждую команду можем тут выиграть и постараемся, чтобы снова сделали это. спасибо. А скажите, пожалуйста, насколько важлива поддержка фанов? Особенно так, в домашних умовах и на Ну, естественно, это очень важно, как бы, когда зал как бы, Болеет за свою команду. Это как, как э, лишний игрок, скажем так, на, на площадке. Да? Вот этому пример будет э, последняя игра. Вот с Днепрозотом мы играли, как бы, зал, так кричал. Я давно такого не видел. Все так кричали, что от топота, и от крика чуть шаталось кольцо. Судьи долго не могли как бы, понять, кто его шатает. Там, как бы всех разогнали от этого кольца. Но оказалось, что это просто от того, что люди так кричат и топают. Как бы. Ну это нам помогло, соперник смазал, как бы штрафные мы забили, победили. А вот две последние игры были не, не совсем удачно. Скажите, пожалуйста, как вы, как тренер, поднимаете командный дух и как готовите ребят к победе? Вот никто не может делать что-то специальное, чтобы раз в секунду все стало. Просто должны делать анализ, почему что-то не получается что должны поменять, должны работать. Но я снова скажу. У нас основна причина тоа што команда не била комплетна. Кога да команда не комплетна, роли во игри должни да Каждо нужно време прилагодит се на тоа што ново происходи и и тут се и проблеми. Кога да командата команда биде комплетна, ја верувам што се одделеме нормално и што виграмо игра, која е у нас дома. По собі, а я нагадую нашим телеградачам, що у нас зірки черкаського баскетболу. Це тренер Йовіц Арсіч, головний тренер черкаського клубу, черкаські мавпи баскетбольного клубу та Андрій Корочкін, гравець БК Чоркаські мавпи. Андрію, скажіть, будь ласка, баскетболісти живуть таке, ведуть таке досить кочове життя. Наскільки складно постійно різні клуби, переїзди гра на виїздах, наскільки тяжко сім'ї, дружині? Ну, естественно, тяжело, особенно в период, наверное, летних сборов. Это самый тяжелый период, когда бывает месяц, бывает даже полтора, как бы тебя нет дома. Это, наверное, в этот период жены как бы спортсменов, баскетболистов, там, в частности, они себя чувствуют женами моряков, как бы, потому что те жены вообще, как бы, наверное, плачут полугодиями. Поэтому это самый тяжелый период. Но так в целом, как бы мы тут уезжаем сколько как бы, на два-на три дня в неделю и то это раз в две недели, потому что домашние игры следующую неделю на выезде, как бы, поэтому ну, как бы в принципе в сезоне терпимо, скажем так, терпимо и стараемся с этим справляться, как бы, куда бы я ни ехал, семья, ну в смысле переезжая с команды в команду, семья всегда как бы со мной и получается довольно таки весело. Есть свои плюсы, можно посмотреть как бы страну по минимальным меркам, как бы. поэтому вот так. Чем занимается сейчас, кроме ваша дружина, кроме того, ну с новым местом, с новой Украиной подавилась, а что далее? Mm, ну как бы занимается сейчас в основном сыном, потому что он еще маленький, и пока что не ходит в садик, как бы смотрит за сыном и домашний быт как бы вот этим занимается. А чито варшуют дружины в баскетболисты между собой, насколько такая вот дружня атмосфера, по Ну как бы иногда дружат, иногда как бы нет. В принципе, зависит. Ну очень много игроков иностранцев, и нужно знать язык, как бы, чтобы общаться с иностранными женами. Ну, это не всегда получается. А с украинцами, ну как бы с нашими ребятами, с женами наших ребят, в принципе, получается наверное, дружить. Моя жена дружит вот. З Максима Івшина, жіною, і Стасом Сокора жіною. В принципі, они подруги, можно так сказати. Дякую. А скажіть, будь ласка, команда Інтернаціональна, чи ви поза майданчиком підтримуєте стосунки з іншими баскетболістами, які у вас є теми спільні, крім баскетболу? Чим займаєтеся, як відпочиваєте? Ну, дуже часто в професіональних командах. Как би, на молодежном уровне можно можно так сказать люди общаются все время команда это даже более более дружна чем как бы одноклассники или там ребята с двор, со двора как бы. но если профессиональная команда то очень часто все ограничивается работой но у нас здесь в черкасах мы в принципе команда дружная и несколько раз собирались вне вне как бы тренировок и ну, общались какие темы да, разные абсолютно как в Америке